уходит, смеясь, а кто-то сжимает объятия до хруста. Если хочешь порадовать меня, скажи, что тебе грустно. Сегодня дождь над городом опрокинул ведро. Про старого кореша сказали коротко. Мефедрон. Когда он горел в крематории, над зданием пела птица. Не знаю, зачем тебе эта история. Может, еще пригодится. Когда решили мы с тобой честь дружбы нашей долговечной березку посадить весной. Сидя в тюрьме, я вспоминаю, как принесли ее в твой сад, как нежно мы ее сажали, как плевала ты любя. А помнишь, как сына ждали мы с тобою? И долго мучилась от ты, но я не знал твоих мучений, как ты не знаешь сейчас моих. Я написал это стихотворение, когда находился в заключении в Польше. Часто думал о том, что происходит со мной, почему это произошло. Джева закладаем листья на весны. Сран на голенчах вырастал брани. Як же оба покимщи, оким запомнили. Всі мислим, що то є пінкне прибудзення натури засну. Кажені, глибоко в землі серце шукаю, стикаю і бонзу, гребін свідчелі. Як зве ренцек вовчичеля, очі муві зменшено очікуванням. Кожний день є клопно мній, не може заснути, чує в собі життя. Бо радість часто розквіта смутким. Полсотни тысяч раз я заходил в лифт. И сколько на планете нас отшагивал ступенек вниз. Сколько раз менялись цвета. Зеленый, желтый, красный. Завтра, сегодня, вчера. И я к ним непричастный. По ребрам стучали зебр мои торопливые ноги. И ежеминутное мне бы мои мимолетные боги. Три стука на каждую дверь. Дерево, металл, пластик. Здравствуй, старый день. Забирай мою статику. Вечер. Пора заваривать снова. Ромашки, пару цветов. Говорят, станешь спокойным водителем собственных снов. Пока закипал чайник, в окне отцвели яблони.
качнулся вокруг оси маятник. И погасли мои огни. А вам не приходилось холодеть у края жизни, в тишине больничной, но чудом оттолкнуть от сердца смерть и встать, как будто заново родиться, мне испытать такое довелось, и помню, до сих пор я помню, о, как плеснулся цвет берез, как засияла травка на подгорье. Ну, Петр Филиппович, что ты ко мне имеешь? Но... Я эту песню написал 13 лет. На лазурной глади моря, вдалеке от берегов, виден белый треугольник, виден с бархатных краев. Яхта в синем море, то разгневанный отец ищет сына, но не знает, тот давно уже мертвец. Выплыл в лодке плут малютка, что-то вдруг не доглядел, кувыркнулся прочь из лодки, знать, таков его удел. Не верит бедный старец, видно горю своему, и зовет малютку, чтобы тот пришел к нему. Но сынок и тут не вышел, только волны в левый борт спускались, как бы говорили: успокойся, он же мертв. Вот приплыл отец домой, накормил он рыбой киску, а потом уснул и во сне нашел записку: папа, я не утонул. Тут отец проснулся быстро, не увидел ничего. Утром прямо на пороге мертвецом нашли его. Я помню, резал хлеб на кухне и понимал, что смысла нет. Работаешь, чтоб пить и кушать. Зачем мне в туалете свет? Дерьмо свое увидишь, что ли? Его и так кругом полно. Зачем в инсту ты пишешь сторис? Ведь на тебя всем все равно. Ты отмечаешь день рождения,
губя себя крепким вином. И каждый год, как шаг к успеху, к доске той самой гробовой. Я нарезал ломоть за ломтем и понимал же, ведь одно, зачем купил кусок я целый? Ведь мог купить же нарезной. Алло. Очень круто с Виталюрой идти уже сколько минут, но мама будет через минуты 3. Сейчас я сам буду через 3 минуты. Сейчас я через 3 минуты буду. Не через 3 минуты, а уже. Хорошо, все, давай иду. Ветер, научи меня не бояться. Бояться ладно, вот бы не сомневаться так часто. Сколько мне лет уже? Почему я еще на качелях? Ладно бы с кем-то кататься, я с собой так умела все делаю. Сомнения как привычка со школы. Сомнения я отличница. Набить что ли на лбу качели, как свою беспонтовую фичу. Когда грустить хочешь, ты включи меня, мою поэзию немножко, и поймешь действительно, что такое грусть. Ветер осенний, тихо листья качает, маленький домик, что у речки стоит. Маленький мальчик судьбу проклинает, зовет свою мамку, которая спит. Папа, скажи, почему мать не дышит? Папа, скажи. А вот уже и рука холодна, нет больше мамы. Потеряно счастье, нет больше мамы, она умерла. Годы пройдут, и жену молодую я буду ласкать, обнимать, целовать. Но никогда я тебя не забуду, моя дорогая, любимая мать. Вот и грусти. Как будто размножили сердце надвое, косо деля, и в новом, и в старом края запеклись. Два сердца неравных стучать в разнобой принялись. В одной половине что было, то есть. Боль, горечь, любовь и далекая смутная весть. А в той, что поменьше, один ты, японец, живешь. На красном татами сидишь и всегда меня ждешь. Пусть в сердце разверзлась рана, дыра, но весь этот шелк, эта алость — твоя конура. Неси мой дом скорее в костер, а то я в нем совсем замерз. Все светло и мило, бабочка порхает над моей могилой.